Не загрязняй природу, забирай с собой мусор. Не лови бабочек, смелее стрекоз и лягушек. Не бери лишнего у природы, не разоряй муравейники. Не ломай ветки деревьев и кустарников. Не разводи костры под деревьями. Не шуми в лесу, не рви в лесу на лугу цветы. Не разоряй гнезда птиц. Не уноси домой детенышей диких животных.